Добрый вечер, я Владимир Мазур, вы смотрите программу «На справде» в эфире телеканала «Симон». Государственный бюджет на следующий год еще не принят, но уже подвергается весьма жестокой критике со стороны оппозиционных партий. Звучали такие речи в нашем городе на этой неделе со стороны партии «Фронт ЗМИН». И вот у нас сегодня в гостях исполняющий обязанности председателя Харьковской городской организации политической партии «Фронт ЗМИН» Кирилл Храбко. Добрый вечер. Здравствуйте. Итак, чем же вам, я имею в виду, конечно, не персонально вас, а чем же вашей политической силе не угодил нынешний бюджет? Вроде бы правящая партия, по крайней мере, не находит каких-то принципиальных вопросов к его разработчикам. Ну, пока что к проекту, наверное, бюджета, да, бюджет не принят. Да, пока подан Кабмином в Верховную Раду, и Верховная Рада приняла на рассмотрение этот бюджет. Бюджет, он как раз не устраивает не только нас, как политическую партию «Фронт ЗМИН». Я думаю, он не устраивает и всех людей, за исключением, может быть, людей, единиц, которые находятся у власти, и, в принципе, у которых все в порядке, и с принятием этого бюджета будет еще лучше. В чем суть этого бюджета? Первое. Расходы на службу безопасности Украины, на прокуратуру, на МВД, на президента, на Верховную Раду, они увеличены. Статистика такова. Если сравнивать с 2009 годом этот бюджет, то поднятие, я сделал выборку специально. Например, расходы на президента увеличились практически в 2 раза по сравнению с 2009 годом. МВД в 1,8 раза, ну, практически 2 раза есть. Точно так же ГПУ, это Генеральная прокуратура Украины, в 2,5 раза. СБУ порядка в 2 раза тоже. Социальные статьи бюджета, они фактически заморожены. Более того, с пенсионной реформой, которую приняли в этом году, в следующем году 22 миллиарда гривен будут забраны у жителей Украины, у населения Украины, как раз за счет пенсионного возраста в том числе. То есть, что мы видим? У людей деньги забирают и перераспределяют их на власть, на силовые ведомства и так далее. Вот я хотел бы как раз немножко разделить, наверное, если позволите, власть и силовые ведомства. Не знаю, что, собственно говоря, удорожало вот так сильно в работе парламента, там, в президентском аппарате и так далее, но в отношении тех же органов внутренних дел, в отношении армии, наверное, расходы все-таки в какой-то мере оправданы. Мы помним вот ту весьма печальную, если не сказать позорную ситуацию с штурмом в Одессе, когда все увидели, что несмотря на то, что, в общем-то, денег дают много, подготовки у Министерства внутренних дел не хватает для того, чтобы справиться фактически там с несколькими хорошо подготовленными ребятами. Та же самая ситуация с армией, у которой, ну, фактически, я уже даже не помню, когда вообще что-то в последний раз бралось новое на вооружение, да, которое время независимости. Может быть, все-таки давайте разделять власть, да, будем критиковать власть за то, что она ест несколько больше, чем может проглотить, да, но вот в отношении МВД, в отношении армии, наверное, все-таки деньги нужны. Первое, в отношении МВД, отвечаю на ваш вопрос. В отношении МВД, первое, это нужна реформа, нужно полностью поменять психологию сотрудников милиции и всей этой системы, это вопрос системы. Мы знаем, сколько в прошлом году и в этом году, сколько людей погибло в милиции, где при точно выясненных, понятных обстоятельствах, где при обстоятельствах весьма сомнительных. Поэтому здесь проблема системы. И с одной стороны, министр внутренних дел говорит, что да, проблема системы есть, нужно делать, нужно что-то менять. С другой стороны, мы видим, даже в Харьковской области, в Лозовой, вы знаете, когда погибали люди, которые приходили в здравии, в полном, попадали в милицию, в райотдел, и все. И после этого звонили и просили в морге забрать тело с родственников. Поэтому здесь проблема системы. По поводу МВД. Есть пример других стран, в том числе Грузии. Там все предельно просто. Они вкладывают деньги. Грузия меньше. Бюджет Грузии, безусловно, меньше МВД и государства меньше, чем Украины. Они сделали систему, они сделали реформу. Они действительно преобразовали менталитет, психологию, полностью они поменяли систему МВД. Поэтому здесь в первую очередь проблема МВД. Теперь по поводу ситуации в Одессе. Ситуация в Одессе, действительно, вы правильно сказали, она позорная, к сожалению. К сожалению, власть находит возможность, идеально экипированные сотрудники Беркут, спецподразделения милиции, они
очень красиво, четко, ровно. Могут бабушек, могут пенсионеров, людей, которые находятся на площади, они их вытесняют. Вот там борьба проходит, конечно же, проблем, вопросов к Беркуту там нет с точки зрения профессионализма. Но, к сожалению, то, что касается борьбы с преступностью, там проблема. Поэтому проблема МВД – это система, это не вопрос денег. Деньги были, вы знаете, что закуплены были, в том числе и бронежилеты, которые министр МВД, он говорил, что мы закупали и закупаем эти бронежилеты, которые действительно позволяют сохранить жизнь милиционеру в опасной ситуации. Но где не были эти жилеты? Скорее всего, они были на сотрудниках милиции, которые находились возле Печерского суда, а не в Одессе. Ну, как-то так. Теперь то, что касается армии. Армия, да, это большая проблема. И мы считаем, более того, что на армию заложено мало денег. И на армию нужно на 3 миллиарда гривен увеличить. Дифференцированный получается подход, в общем-то, конечно, где надо дать, где надо позиция нашего лидера, позиция партии предельно проста. Мы не просто говорим, все плохо или это плохо. Мы четко говорим, как мы считаем нужно сделать, и говорим, что здесь плохо. Военнослужащих нужно поддержать, и армию нужно поддержать, чтобы потом не кормить чужую армию. Вернемся к основе, вернемся к производству, потому что, собственно говоря, производство дает какую-то прибыль, производство платит налоги. Что, собственно говоря, с доходными статьями и с поддержкой производства в бюджете, все ли вас устраивает? С доходными статьями в следующем бюджете планируется 36 миллиардов гривен получить дополнительно за счет налогов и сборов. То есть власть говорит о том, что 36 миллиардов гривен мы изыщем, мы найдем путем налогов. То есть, значит, мы заберем их, возьмем их у предпринимателей, у тех же производителей, о которых вы говорили, и так далее, и так далее. Я не знаю, где они будут брать. Я знаю, какая сейчас ситуация у предпринимателей. Я думаю, вы знаете, и все это знают. И бизнес сейчас находится в очень сложная, непростая ситуация тем, что, с одной стороны, они находятся под прессингом силовых ведомств, с другой стороны, налоговая реформа, так называемая, налоговый кодекс новый, он ударил их и подкосил очень сильно. Поэтому 36 миллиардов будет еще забрано у людей. Следующее. Будут датироваться. Порядка 12 миллиардов планируется датировать угольную отрасль, нефтедобывающую отрасль. А датировать будут кого? Укрэнерго также будет датировано. Датировать будут собственников этих предприятий, мы понимаем это прекрасно. Поэтому мы помним, когда были прощены долги в размере, по-моему, 20 миллиардов гривен просто облэнерго местным всем. Власть простила. Но людям не простили ничего. И людям очень серьезные тяжбы, которые не могут, судебные тяжбы, которые не могут заплатить. То есть у людей большая проблема, людям никто ничего не прощает. Прощают только на уровне там. Вот и все. Поэтому у людей будут по-прежнему забирать, распределять. Мы уже понимаем, как будут распределять эти деньги. Более того, проблема большая. Заложен 8 гривен курс в этом бюджете. 8 гривен. Да, при том, что сейчас говорят уже о 10, как о вполне реальных курсах в ближайшее уже время. Это первое. Это говорят аналитики, это предсказывают. Но на сегодняшний день, на сегодняшний момент на межбанке курс 8.02 уже. Наличный курс уже перевалил за 8.04 и идет дальше. Поэтому это абсолютно нереальный курс. Мы его заложили, и власть говорит, что мы будем ориентироваться на 8 гривен. Получается, если закладываться в расчеты изначально базовая неправильная цифра, получается, весь бюджет уже ставится в принципе под вопрос, насколько он выполним. Безусловно так, конечно, да. Хорошо, насколько я понимаю, вы знаете, что вы предполагаете, что есть, скажем, дыры, куда уходят деньги лишние, и, видимо, нужно перераспределить эти потоки. Какие приоритеты? Вот давайте повернем в другую сторону, да, вот куда давать-то? Урезана статья в этом бюджете 2012 года, урезана статья на медицину на полмиллиарда гривен. То есть власть решила, что и так на здравоохранение много выделяется денег, и надо их уменьшить. И распределить их, передать на прокуратуре генеральной, власти, президенту и так далее. Мы считаем, что нужно в обязательном порядке здравоохранение поддержать, увеличить бюджет здравоохранения. По той простой причине, что 150 гривен на одного человека, то, что хочет власть в следующем году, 150 гривен на лечение одного человека, ну это ничтожно мало. Я вот сейчас пытаюсь мысленно по мотивам прошлого своего визита в аптеку пересчитать, это 2 раза переболеть ОРЗ в лучшем случае. В лучшем случае. Да. А давайте мы вспомним о людях, пенсионеры, которые живут, и вся пенсия уходит на лекарства. Но одно дело говорить, что все будет хорошо, пытаться каким-то образом
Говорить и обманывать, а другое дело делать. Я говорю то, о чем они делают, и то, что они прописывают в законе. К сожалению, много людей не знают об этом, они узнают только впоследствии, когда им начнут увеличивать налоги, начнется увеличивать... И здравоохранение 500 миллиарда гривен. Потому что взяли и сняли, сказали, там и так нормально. А что новый бюджет говорит в отношении скажем, более финансовых Киева и регионов? Потому что есть целевые программы государственные, за счет которых что-то делается. Это я уже, собственно, к харьковской тематике больше подвожу. Наш, наверное, больше интересует Харьков. Ситуация вот в чем. Система бюджета сделана так колониально. Что это значит? Что есть центр, в который стекаются все деньги. И в Киев стекаются все деньги. Потом они, может быть, возвращаются в регионы, но в ничтожно малом количестве и абсолютно недостаточно. В следующем бюджете регионам хватит прожить денег, чтобы прожить 8 месяцев из 12. Хочу напомнить, что их 12 в следующем году будет. А власть решила, что будет 8. Вот, в принципе, деньги, которые они урезают у регионов в полной мере. Идет централизация власти, и точно так же распределяются деньги. Они идут все в центр. Это проблема большая. Хорошо. Насколько я понимаю, в ближайшее время документ получит дальнейшее движение, дальнейшее рассмотрение. И, насколько я опять же помню, депутатов от партии Фронт Змин в парламенте недостаточно для того, чтобы хоть как-то препятствовать большинству. Какие меры будут предприняты, как в принципе собираетесь доносить вот эти свои мысли не только для народа, а и для, собственно, людей, от которых зависит принятие, конечно, этого документа? Основная проблема в том, что те, кто будут принимать бюджет, те, кто будут принимать решения по этому бюджету, их все устраивает, у них все в порядке. Вторая проблема, что не устраивает это нас, безусловно, и это не устраивает людей, народ. К сожалению, народ может повлиять исключительно одним способом, и я надеюсь, что будет возможность все-таки в рамках юридических, в рамках Верховной Рады этот вопрос решить. Арсений Яценюк подает, и он делает это постоянно, и партия Фронт Змин это делает, и депутаты от партии Фронт Змин. Мы подаем всегда альтернативный бюджет. Мы в виде законопроектов подаем свое видение, что нужно сделать, что нужно откорректировать. Арсений Яценюк, он предлагает сделать следующим образом. Пригласить Кабмин, пригласить президента в Верховную Раду и сесть и обсудить. И просто действительно откровенно посмотреть, нужно ли выделять деньги на вертолетные площадки, или, может быть, нужно поддержать пенсионеров, или здравоохранение и так далее. Поэтому это будет делаться все в Верховной Раде, мы будем подавать законопроекты, мы будем разъяснять людям, что таит в себе этот бюджет, как мы это делали с налоговым кодексом тогда. И надеемся на четкую реакцию людей. А власть боится реакции людей, поэтому у нас есть надежда, что если люди проникнутся, поймут, что их ждет в следующем году, я думаю, что власть должна отступить. В принципе, да, я согласен с вами, что власть достаточно серьезно в последнее время реагирует на проявление народной активности именно в этих вопросах и события вокруг Верховной Рады, когда такой условный штурм чернобыльцев и афганцев происходил, вот тогда это, конечно, было очень ярко и красиво видно. Насколько она, конечно, будет слушать дальше, это большой вопрос. Вы упомянули о том, что есть некий, не будем говорить сейчас альтернативный бюджет, но некие предложения альтернативные в отношении того проекта, который существует на данный момент. У нас немного времени остается, но я бы вас спросил, если это возможно, озвучить эти предложения. Что мы предлагаем? Первое. Расходную часть на власть уменьшить, на власть силовое ведомство уменьшить до 2009 года. Президент 2009 год – это нормальный бюджет, не нужно его расширять, и мы понимаем, куда эти деньги уходят. Следующее, мы предлагаем в следующем бюджете на Верховную Раду уменьшить расходы на 100 миллионов гривен. Также мы должны увеличить, как я вам говорил, на здравоохранение и на Министерство обороны на 3 миллиарда. Мы должны увеличить бюджет и туда деньги передать. Следующее, изъять статьи расходов на медицинское обслуживание народных депутатов и властимущих, людей, которые находятся при власти. Также мы считаем, что нужно сократить расходы на Евро-2012, потому что там очень темное дело и непонятно, куда эти деньги текут. По стоимости объектов, в том числе, вы знаете, Олимпийского стадиона, который последний был открыт в Киеве, стоимость в разы больше, чем аналогичные стадионы в Европе. И куда эти деньги уходят, мы не понимаем. Были подписаны контракты, стадионы строятся, потом приходит новая власть, и стоимость начинает расти в разы. Это проблема, мы должны здесь взять под контроль и уменьшить расходы там. Следующее. Нужно в обязательном порядке
на 100 миллионов гривен увеличить проект «Украинская книга». Это важно, это вопрос культуры, это вопрос нашей нации, мы должны это делать, уделять время культуре. Это в основных чертах то, что нужно сделать. Безусловно, это достаточно емкий документ, и мы емко и постатейно мы предлагаем здесь сделать такие изменения, здесь сделать такие изменения. А если говорить в целом о той цифре, которую, ну, грубо говоря, можно будет сэкономить, да, если будут рассмотрены в целом, да, вот в целом объеме ваши предложения, предложения фронта ЗМИ? 10,5 миллиардов гривен это только по нашим предложениям. Это увеличить расходы на оборону, увеличить на медицину в обязательном порядке, в том числе датировать пенсионный фонд, это обязательно, в том числе увеличить на 3 миллиарда гривен расходы в пенсионный фонд, и 10,5 миллиардов гривен еще экономится, еще остается. Более того, я хочу вам один момент сказать, на 92%, на 92 миллиарда гривен увеличится займ Украины, в бюджете это заложено, то есть мы опять будем должны, мы опять будем жить в долг. Это в нагрузку еще к тому, что у нас, собственно говоря, 120 миллиардов уже, да? Больше. Да. Ну что ж, остается надеяться на то, что хоть кто-то вот из тех депутатов, которые составляют ныне провластное большинство, прислушается к мнению оппозиции, потому что, по-моему, ключевая проблема в принятии вот этих моментов, о которых мы сегодня говорили, это желание ограничить самого себя со стороны власти. Пока что за 20 лет независимости, ну, наверное, единичные случаи были, и хотелось бы, чтобы все-таки эта практика, голос разума возобладал. Спасибо, что сегодня были гостем нашей программы. Спасибо, что смотрели нас сегодня. На этом все. До свидания, до следующих встреч. Спасибо. Спасибо вам.